Он сделает все, что угодно. Превосходный аппарат. Твердо стоит на месте. Вот, вокруг сидений, вокруг колес. Можно чистить ковер, даже вешающуюся грязь, да пылинки вычистит. Смотрите, и коврик поднимает, и войлок. Вот, идите сюда, вот вы. Вот, держите. А теперь смотрите, посмотрите на его мощь. Это же поразительный и совсем не тяжелый. Смотрите на мизинцы, посмотрите. И какие колеса. Да им даже газоны можно чистить. А теперь смотрите. Он же как воздушный шарик, смотрите. Только взгляните. До свидания. До свидания, Томми.